Всем доброго времени суток, друзья! В своем видео я хочу поделиться с вами результатом по применению новых технологий клеточного питания Кедровикин от корпорации Success Together, друзья. Это чудо-продукт. Я его кушаю на протяжении 3 месяцев каждый день. И, друзья, этот продукт дал мне большие результаты по здоровью. Я простыла. И, как правило, раньше я, когда простывала, я очень долго кашляла. Потому что это у меня патология еще с детства. Это моя слабость моего организма. И я сразу же стала кушать эти чудо-конфетки Кедровикин 3 раза в день. Друзья, кашель от меня отступил на 2 сутки. Для меня это просто спасение, друзья. Также я хочу вам сказать, что у меня плохое зрение, я ношу линзы. И уже несколько лет в течение дня при ношении линз у меня быстро уставали глаза. Преследовала всегда сухость в глазах. И кушая вот этот продукт, я чувствую, что улучшается зрение. Скоро на днях поеду проверять его, потому что линзы мне уже, я так понимаю, нужно гораздо меньше. То, что оно у меня коррекция идет зрения. И также ушла та сухость, которая раньше меня преследовала. И не устают так глаза, друзья. Чудо-продукт. И также хочу сказать, что у меня ушла сухость лица. В мои 50 лет я считаю, что у меня идет омоложение. Омоложение идет моего лица. Друзья, это чудесный продукт. И я просто в восторге. И благодарна всем создателям и всех, кто познакомил меня с этими чудо-продуктами клеточного питания, с натуральными.